берешь там свой любимый какой-то нож, зажимаешь в эту точилку, заточную систему, и ты начинаешь точить. То есть ты кайфуешь и от станка, и от своего ножа, и от того, как ты смотришь на эту кромочку, как ты создаешь эту острую кромочку. И потом, когда ты закончил точить, то есть ты кайфанул от станка, кайфуешь и от станка, и от своего ножа, и от того, как ты смотришь на эту кромочку, как ты создаешь эту острую кромочку. И потом, когда ты закончил точить, то есть ты кайфанул от станка, от ножа и от реза этого ножа. То есть здесь как бы ты в одном комбо. Ты кайфуешь от всего. Многие, конечно, скажут, что это дорого, но, блин, скажу так, многие покупают коньяк годами, курят сигареты, и, наверное, для кого-то это недорого. Если просто задаться целью и просто захотеть купить такой станок, я думаю, это стоит, ну, тех, кто здесь,